Когда вы кричите «дай нам тактильных свечей с нормальным звучанием», тут появляются они. Их можно назвать классическими тактильными свечами, а особенностью можно выделить разве что звучание, ну и дополнительные стенки вокруг стема. Это, кстати, третья версия голубых Акко. По строению все без сюрпризов, свич вскрывается легко. Тактильность ощущается за счет кривизны ножек стема. Сама тактильность не агрессивная. По графику в принципе совпадает. Стем из полиоксиметилена, верхний хаузинг из поликарбоната, нижний хаузинг из полиамида, где и расположены направляющие стема. Замыкающую пластину и переднюю часть стема не смазываем, чтобы не потерялась тактильность. Смазываем боковые стороны стема и направляющие. Стем слегка шатается в пределах нормы. Свечи пятипиновые, подсветка стандартная. Сила нажатия 50 грамм. Свечи с заводами смазаны, звук получается достаточно звонким.